В том плане, что у нас на местах. Нашего, э, движения нашего Мы много общаемся с военными и поэтому считаем, что в данный период времени э, просто выбор неуместный на наших территориях. Возможно, э, самым лучшим таким э, образованием является вот военно-цивильная администрация даже на наших территориях, не только на оккупированных и так называемой серой зоне, где сейчас работает генерал да, Николаевич э, И сказать об этом у нас нет возможности. что этот состоялся, он тоже поддержал это мнение. Поэтому, просьба такая, доносить, как по мере вашей возможности, доносить это мнение до правительства, до мере и так далее. Потому что мы просто затянем войну таким образом. Если мы сейчас, ну, как бы так, может быть, это и силовой какой-то метод, но мы должны остановить те процессы, которые подковерно катятся, продолжают какие-то, По всей Украине их надо остановить а в вы, таких условиях. сегодня был и не бросил, но здесь нет. Вы ему об этом говорите? Мы успели, к сожалению. Он же убежал как обычно. Вот интересно. Ну вот это же вот, если ну, глава Верховной Рады услышит, даже уже, наверное, сказать, что я не слышал, и вообще над этим нельзя думаться, принимать, принимать же будут закон. А да. вот обещают они. Значит, тогда можно это учесть. Не всякого сомнения. Он Маскаль да. ну, знает об этом. Чего он не может бросить, можно да. сказать. Нет, это а да, да. А, знаете, да. когда, вы лично, Ой, вот здесь контактируете, вот, а, ну, Буквально недавно я я да, не да, но носил не предложение не но, как бы, о статусе вообще и переселенцев в том числе. И мы не согласны сегодня с той редакцией закона, которую в Верховном Совете будут рассматривать. Почему? Потому что, к примеру, в Харьковской области официально только к нам вчера переселиться, 176 тысяч, по оперативным данным, это около 300 тысяч человек. И статус людей сегодня, и право их отдать голос сегодня, ну, пока непонятен, под сомнением. А, а ведь если бы речь шла о выборах президента, это был бы один округ, независимо от того, где человек находится. Но речь идет о выборах в органы местного самоуправления. И сегодня вот у нас изюмский Боровский район, который граничат с Донецкой области там сегодня огромное количество баз отдыха и концентрация переселенцев очень высокая, до 25-30% от количества населения, которое там проживает. И голоса эти, если они будут даны за выборы там, сельского головы там, или городского, или депутатов в той громаде могут быть решающие. Люди эти не имеют отношения к этой громаде. А возможность им проголосовать и дать им право, в первую очередь, ну, чтобы они проводили и отдали свои голоса за громады, в которых они жили, не живут, но, но, но они имеют к ним отношения. Они должны влиять на эти процессы. Там избирать и депутатов, и городских голов. И сегодня таких людей где-то полтора миллиона по оперативной информации. Это огромное количество. И сегодня надо определить этот правовой статус. Они как бы не защищены, сегодня их не право, как бы вот юрисдикции. Мы официально к этому обратились, это а уже я подписывался под этими представителями Верховного Совета, профильную комиссию власенку, с тем, чтобы вы несли эти изменения и направили эти письма руководителям всех фракций Верховного Совета. Надеемся, что нас услышат. И не только эти изменения, и другие. Я вас поддерживаю есть риски, какая-то все путаница, оно так оползучая контрреволюция, может быть, еще как-то слушать. Вот вы сказали, ну на волонтерах все, у нас и армия держится, все, вот вы все это знаете, вы знаете опасности все, как-то вот люди освещаются там по поводу того, что собирают, -то известно кого, мало. люди это понимают, что они сделали? Очень мало. Но, вот видите, ежели как-то посвящать От обратно, покажите на территории на географической карте пальцем, где то не есть, действовать проводится он. Да нигде не проводится. Потому что реализовать право человека на таких территориях нереально. Часть людей выехала на одну сторону, на российскую, часть на украинскую, а часть, которая осталась, она просто сидит на свою позицию, держит при себе. И она просто не пойдет голосовать. То есть не будет развиваться сценарий, который разыграла партия региона на протяжении последних там, 10 лет. То есть не ходите никуда, там за вас подумают, решают, от вашего мнения ничего не зависит. Это удобно, приходит нужное количество людей, которые делают результат. Поэтому сейчас это вот как бы такая точно тенденция. Поэтому проводить там выборы действительно нецелесообразно, неправильно. А, и будет военно, гражданская администрация нужно на то время достать? Да, пока там не Уже эти процессы. не сдать в оппозиционного уже да он же там, если будет выбор, оппозиционный блок выигрывает. Сразу. Это Речки просто. Обмен на ресурс полностью у них в руках. А это будет, вот скажем, результат такой. Mm -hmm. Это что? Решить сразу вопрос, это оппозиционный блок будет за народ, там, решать его проблемы. Mm -hmm. Нет, здесь... здесь это здесь, здесь немножко другой момент, понимаете. Mm -hmm. если, вы, если вы занимались какими-нибудь выборами, вы должны знать mm -hmm. одну простую вещь когда идет избиратель голосовать, это электорат его называют, вот там есть 10%, где-то не больше. Это то, что называется думающее население. Вот реклама массовая, все Нет, рассчитано на эту категорию. А остальная категория, вот эти 90%, 90%, она рассчитана подсознание, так называемая колбаса, понимаете? И это основная масса, найдется колбасой. Они а имеют подсознательный оппозиционный блок, непонятно что. И они за ним пойдут. И мы упускаем, понимаете, эти механизмы. Мы пытаемся объяснять. Объяснение а 50%, объяснить. А остальные да. Основные там созданы такие условия, что да. все уровни интуиции пойдут и за фонду права да, почему да. да. Система потому, так, такая, что, а смысл мы не меняем, вы не не это не меняем. Так это, это вы еще нет. говорите оптимистично. Ну, оптимистично. А так это все переписывается. Пока надо поддержать нормальные жизни, состояние людей, там поддерживать жизнь системы. А не, а, не, а, не, а не то, не что там будет мешать в это время и Верховная Рада должны понимать а, местными а. выборами, они а Тут будет, может в 10 раз увеличить количественно вот тот оппозиционный блок. Сейчас их только 125, они сейчас наплодят в себе подобное к самой низшей границе. Света, вы понимаете, что они об этом знают? Вы понимаете, что это технологии? Понимаю. На этом работают, это все одно и то же. Пока громады не определятся, их уровень сразу изменится, когда они увидят, что, что им это даст. Вы правильно сказали, что они должны видеть, что им это даст. А можно еще по децентрализации? Смотрите, там дело в том, что есть как бы технология, Обращение, потом рабочая группа и все такое. Ну, соответственно, вроде бы решающее слово за громады. А оказывается, на сегодняшний день, что это решающее слово в виде схода непонятного количества человек, и это прекрасная почва для манипулирования. То есть вот на вот этом этапе, собственно говоря, громаде реально высказаться, нет положения о референдуме, нет толком ничего, и его нет. И потому мы получаем, ну знаете, вот как бы от противного, да, результат может выскочить, ну потому что в действительности оно как оно не будет болеть, оно к чему-то придет, ну, потому да. что мысль-то правильно. Но э, как бы нет. Вот люди на, на сегодняшний день, те решения, которые э, про объединение сейчас, вот они там муссируются, это все равно решения каких-то людей, которые стоят выше и пытаются навязать свою точку зрения населению. Население, и тем типа, от населения ничего не требуется. Формально, но ну, было-было сход. Никто не был, а сход был. Все, поехали дальше. Вот что как с этим В ты? в 2000, это Добропольский район. 2000 населения провели сходы, там было от силы человек 25. Проголосовали за объединение там с Белозерка 15 человек. И все, Маховик запущен, его не остановишь. Все протестуют, все стучат. Все, 15 человек решило судьбу. Но почему я задал вопрос? А сейчас второй, э, как бы в догонку идет присоединение к Доброполе. Почему я задал вопрос? Если не успеваю там на месяц, на два по процедуре, будут ли выборы проводиться в декабре? Да Мы предлагали, чтобы выборы вообще перенести на весну. Это правильно. Тому все рівно більше давати терміну безсмислено. Я нагодив вам про Норвегію. Пройшло півтора року, палець опалець, ніколи дарує. Ну, пів... по крайній мере, зараз уже Махарюк всі вже Так, своїм. Логічно продовжити термін перебування цієї влади ще на півроку до, до весни. Ну, поки що, поки що рішення ніяк не прийнято, ні туди, ні сюди. Варіантів є багато, але остаточного рішення немає. Так. Да. Але я хочу навести приклад, як зараз реформу проводили Балканські країни. Це і е... Албанія ж сама. Закон. Громада, які на населені пункти, такі Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять. Все. Громада друга. Це закон називається про територіальні громади. Без слова добровільні. Без свого зроби просто законом, тому що це право. Ми ж сьогодні що дурницю зробили. Ми кожному дали сільському голові право робити адміністративний територіальний устрій країни. Що з цього буде? Це буде вже хаос по ми конституції. Визначений адміністративно-територіальний устрій. як. Все равно придем к тому, что нам надо. У них ничего не получится. Поэтому надо просто делать на своих местах то, что мы делаем, и все. Информируем на локальных территориях, информируем об их правах. Да, да. По крайней мере, хотя бы это же не просто рассказывать, но хотя бы показывать, читайте. Нет, расскажите. Ну, ну, мы же понимаем, что пока... Да и нету трагедии от того, что люди не знают Конституцию. Трагедия в том, что те, кто рекомендуют себя в качестве громадских деятелей, ведут не туда и ее даже не знают. Вот в чем вопрос. Тобто, ви бачите, в об'ю недодаткинки. От. Ну, ти ж не давай, що це не пересорсуєш. Не без, бо кому ж пересорсувати, ніхто нам не построїть. Тобто, надах концепцію нарисувати, а потім шукати інженерне рішення, як это, ну, это уже по практиці. Ну, так і конституція. Це да, тому і той цей варіант, він лев, лев, є, хоча б 59 членів цієї конституційної комісії. Плюс ще є парламент, всі політичні фракції. Плюс ще є президент, плюс ще є уряд своїм інтересам. Кожен має свої інтереси. І от що в нас вийшло? Всі нікого не влаштовує в остаточному вигляді. Але це той компроміс політичний, на, на який вроді всі погода, що це може. Кожний є свій. Ну от таке життя в політиці. Мусимо шукати компроміс. А вибори я погоджуюсь на У Всій Україні буде Дивіться, 140 звичайно. Місцеве самоврядування, дійсності громади, порядку словом закону, як безпосередньо, так з органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські та їх викладав от. от. Тобто ну, нічого ж загальне формулювання, воно ну, дає повністю широку сферу дії. Закону випустить, відповідно, до закону. Ну, це закону. Все, закону прописали, виписали, а от закону вже повинен, як можна більш оперативно реагувати на запити суспільства. Якби було в Конституції записано повсюдність, то землями за межами населених пунктів не розпоряджалися державні адміністрації на початку, а потім це вже держкомзем в Києві розпоряджався нашими землями, які знаходяться ну, колись вони відносились до сіл, а зараз розпоряджалися тут. Оце одне, Якби було. не лізли б туди, бо повсюдність означає громада межує за громадою. Громада закінчується селом. З з забудовою сільської, ви, ви, а то що, все навколо. Тому все. Ну, це треба було внести конструктор. Одна із проблем це адміністрації. Одна із проблем це адміністрації. Визнайте нелегітимність прийнятих рішень і нелегітимність цього періоду, і все у вас все стане на свої місця. Ну чому люди з середнім рівнем освіти в цьому просторі швидше до цього доходять? А ви маючи такі експертні візнавайте значення? Ви знаєте, ви є ж такий же громадський діяч, і ви я не хочу ну, так. От, от послухайте. Не послухайте. послухайте Давайте разом, а, вивчайте досвід, а, ви тих знаєте, хто вже ці рішення можуть тільки по суду прийняти. Хто може присняти? Тільки по суду ці рішення, які органи не прийняв, тільки посуду. Ще да ні. Щодо права народу і так далі. Оце ж ми формулювали в Конституції, ви знаєте, 13 стаття 14 так далі. Право власності українського народу, скажімо, перша це земля і надається. Що тепер ми, ви бачите? Давайте ми наступного року здіємо так, мораторій земелькою сільськогосподарську приватизувати. У нас виходить тепер оце. Це вже дібралися, вже відібрали майже все, що там, чому це землі, які е, знаходяться в моря, хоча б громада віддамо. А тепер ще й сільськогосподарські землі взяти і віддати, наприклад. Хоча вже ми прекрасно знаємо, на довгострокову аренду вже давно вже все це розповзло сотнями тисяч гектарів, чи не мільйонами, то ясна справа, що це якщо у нас влада. Це є народна влада. Якщо держава не має народ, то вона має оці всі речі прийняти, про які ви говорите. І суд, суд, по судах визнати, і прийняти відповідні закони, і тримати мораторію, і зробити так, щоб не землю продавати, а право е, користування землею. Чому ні? Бо Чому те, ні? Що створено було... Уже на місцях все це робиться. Просто якби тут ОБСЄ визначиться, чи вони допомагають, чи вони так спостерігають, а в цей час топлять. Чи, чи ви, будь ласка, займайтесь? Добре, зрозуміла позиція. Але одні Ні, ви просто тепер ви відповідальні за те, що ви відповідальні за те, що вийшли на цей рівень. Дякую.